хит продаж. Туристический мотоцикл на автомате. NC-шка. 700-ки есть. 750-ки. У нас всегда есть на стоке большое количество вот таких вот туристических мотоциклов для начинающих. Это не высококубатурные мотоциклы для тех, кто любит безопасно передвигаться по дорогам. То есть это не тяжелый мотоцикл, легко управляемый на автомате. Если вас МТшки интересуют, ребята, всегда есть у нас на сток-ярде эти мотоциклы. Всегда, абсолютно.